Ладно. Ты выследил меня. Я перед тобой. Ну, говори. Леонид Васильевич Марков. Советский актер театра и кино. Народный артист СССР. Снимался в фильмах. И это все о нем. Мой ласковый и нежный зверь. Остров сокровищ. Русское поле. Змеелов. Гараж. И еще в более полусотни картин. Вы зачем пришли? Есть срочное дело. Запутался я, Феня, в конец. Как слепой по земле хожу, ничто мне не в радость. Проснулся вчера рано утром. Лежу на постели, вижу в окно, как солнце всходит. Брат актрисы Риммы Марковой. Умер актер на 64-м году жизни в Москве от рака желудка. Еще одно слово, я приколю вас к стенке, как муху.